Привет, дорогие друзья, с вами Рэй. И в этом туториале по синему 4D я вам расскажу, как сделать такую вот взрывную такую вещь. Но это будет целая анимация. Давайте ее просмотрим. Ну, вот так вот довольно красиво получается. Но если вы думаете, что такой черный шарик не будет видно при рендеринге, вы ошибаетесь, он будет. Ладно, давайте сразу приступим. Нажимаем файл, создать новый документ. Так, и начнем с того, что в настройках рендеринга вывод ставим 1280 на 720 пикселей. Ставим все кадры, диапазон кадров сохранить, ставим систему клипов AVI. Ну и, в принципе, выбирайте, куда хотите сохранить. Ничего, остальное оставляем так. Все. Давайте сразу приступим. Создаем объект сфера. Вот наш объект сфера. Теперь давайте протекстурируем наш объект сфера. Я выберу вот такой вот вот такой желтый цвет. В принципе, да. Скорее всего, я не поставлю. Это вполне нормально. Вот так. Все. Готово. Теперь заходим в объект сфера. И в меню объект сегменты ставим 40 штук. И вместо тип стандартный и косайдер. Все. Больше ничего не надо здесь трогать. Наша сфера готова для исполнения. Теперь создаем, значит, взрыв FX. Теперь дальше же заходим в этот кубик. И здесь найдем объект 0. 0 объект. Теперь присваиваем взрыв FX под объект 0. И взрыв объект сферы присваиваем под объект 0. Получается вот так вот. Давайте теперь взрыв FX уменьшим, поменьше немного, чтобы было. Поставим, к примеру, вполне хватит 7,5, да. Получается, в конце у нас будет такой взрыв FX. Так, теперь давайте все это проанимируем. Делаем время 0. Ставим нулевой кадр. Ставим ключик. Переходим в 100-й кадр. И интенсивность увеличиваем до 7.5. Все. Опять ставим Ctrl. Стоп. Так, вот наша ошибка. Мы сделали немного не так. Мы проанимировали что-то не то. Заходим в взрыв FX. Ставим 0. Время ставим 0. И не просто тут нажимаем, а здесь с Ctrl. И опять же там. Вначале надо. Все, ставим Ctrl. У нас поставить ключик именно здесь. Переходим в 100-й кадр. Ставим 7.5. Да. И опять нажимаем квадратным Ctrl на эту точку. Теперь мы просмотрим. Выглядит все, конечно же, не так красиво. Так что давайте мы кое-что теперь изменим. Давайте перейдем в 100-й кадр, войдем в объект сфера, выберем инструмент вращения. Сначала назовем кадр, ставим ключик. И в последнем давайте развернем, давайте на 360 градусов, в принципе. Да, самое стандартное. Ну, как хотите, в принципе. Ставим ключик. Теперь, если мы все это просмотрим, довольно красиво выглядит, да. Теперь давайте впихнем слово наше несчастное. Так, заходим на граф и делаем объект текст. Соответственно, наш текст нифига не влазит туда, поэтому давайте сначала его передвинем и сделаем гораздо меньше. Да. Вот, в принципе, вот этого нам нужно хватить. Вот. Этого должно хватить. Так, я начну ставить по центру. Все. Теперь объект текст. Глубина немножечко увеличиваем.
Не знаю, почему у меня не так управляем. Короче, 23. Значит, вводим в тексте что угодно. Я, конечно же, Ray ввожу. Теперь шрифт ставим равен. Я лично ставлю равен. И, конечно же, ставлю по центру. 15 штук ставлю по центру. Вот так вот. Теперь с текстом мы разобрались. В принципе, больше ничего трогать тут не надо. Теперь, если мы просмотрим, выглядит все равно некрасиво, потому что наш текст должен быть текстурирован. Давайте сделаем так. Цвет делаем такой черный целиком. Ставим лампочку отражения. Интенсивность снижаем до 15-14 цветов. Ставим текстуру фланель в отражении и 15-14 цветов. Все, вот такая вот такая текстурка. Вот. Все, в принципе. Ну, даже если мы сейчас отрендерим, все выглядит довольно некрасиво. И совсем не так, как в примере. Для этого давайте мы добавим объект свет. Просто свет добавим. Так, и сейчас мы отрендерим, будет просто вот так вот некрасиво. Ничего не так. В цвете света ставим оранжевый. Вот так. Все. Цвета оранжевый. И теперь вместо видимый свет, то стоит нету от умолчания, мы ставим видимый. Если мы отрендерим, будет вот такое вот излучение. Как видите, все это очень-очень красиво. Это очень как красиво. Как вы видите, опять черный такой шарик. Но все так вот видно. Можете впихнуть музыку в Sony Vegas Pro или можно что-то еще в каких-то редакторах. Это интро хорошо подходит для вашего, в принципе, канала, хорошо подойдет для каналов, для всяких заставок. Делается все это, как видите, очень легко. Не знаю, за сколько я так не засекал, но довольно быстро и легко делается. Все это доступно даже новичкам, в принципе. Ну, в принципе, на этом все, дорогие друзья. Если вы здесь впервые, то вы можете подписаться на канал, поставить лайк, позвать друзей. А с вами был Рэй. Всем удачи. Всем пока-пока-пока-пока.